Импульсы электрические. И вы знаете, что человек, потом он свидетельствовал, что я вспомнил ситуацию, когда у него картина перестала, она говорит, я настолько все реально чувствовал, видел, как будто я там был. И говорит, что э, я как будто опаздывал. Я помню тот день, когда я опаздывал на пароход. Видел, помню все, все, что я нес, расстояние, все цвета, все, все, что как будто в реальности проходило. Я пережил эти чувства, которые я чувствовал тогда. И я, я даже не понял, какое-то у меня произошло э, некое нарушение мышления. Что происходит? И когда выключили кто как бы ушел опять. А потом опять подключили, и опять то же самое с ним произошло. И вот из-за того начали рассматривать вот эту вот версию о подсознании. Оказывается, что подсознание – это уникальный орган, который фиксирует практически все, что происходит с человеком. Начиная от сказанных слов, заканчивая предметов, которых он брал, света в расстоянии и тому подобное и так далее. И вот, вот именно вот это подсознание поможет. И знаете, что самое интересное? Ученые не знают, для чего в человека помещен этот орган. Потому что человек, он не может им воспользоваться. Он не, не приводит, мы им не пользуемся подсознанием. Где-то какие-то аномалии происходят, но по сути мы не пользуемся. Оно отлаживается и накопляется там информация. И когда мы читаем откровение, что будут раскрыты книги, и будут судимы люди по написанным книгам, сообразно делам, с делами их, то, возможно, где-то вот и можно найти связь о том, что есть некая фиксация. И когда Христос скажет, и, когда, и тогда человек вспомнит, сколько раз Христос ему говорил о том, чтобы брался за какое-то дело. Было все возможности. И, и мы вспомним, сколько раз Господь нас посылал говорить окружающим или евангелизировать. Мы это вспомним. И вспомни, сколько Бог времени давал, сколько всего нам давал. И, и, и мы не уже не скажем, а, Господь, так ты нам не говорил это. Потому что как не говорил, а вот. И мы сами вспомним. И, по сути, наша память способна будет нас осудить. Помните, Христос сказал, я вас не служу за то, что вы меня не, не слушаете. Слова, которые я говорю, или слово, которое я вам говорю, оно будет вас судить. Потому что, почему? Потому что мы запом запоминаем это все. Все, что сказано с кафедрой. Пусть мы не все, не все сразу уловили, но подсознание вопреки нам, да? Или э, нам не в плюс. Запоминаем или отлаживаем. И будет печально вспоминать те слова, которые я говорил, пустые и тому подобное. В притчах э, в 10 главе мы читаем 31 стих такие слова. Уста праведника источник мудрости, а язык зловредный отсечется. А язык зловередный отсечется. И в 1 Петра 3.10 тоже нам Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживает язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Скажите, мы любим свою жизнь? Любим. Скажите, мы хотим жить счастливо. Хотим. И вот один из советов библейских просто умалкивать, не говорить слово, не говорить лукавых речей. Лука, лукавый, слово лукавый происходит от слова лук, изогнутый до слова. То есть мы можем несколько не прямо линейно говорить. Я очень часто наблюдал за другими, но смотрите, у нас тоже есть такой э, минус, что э, Писание говорит, вникай в себя и в учение с этим проблема, а вникать в других, да, и в учение, анализировать других, у нас этого проблем нет. Даже я бы больше сказал, нам приятнее анализировать других. Особенно если он не докучает, и тут он вдруг упал или спотыкнулся в духовном смысле, мне прямо это как елей. И меня расстраивает, почему у меня такое мышление неправильное. Потому что, особенно если, а я же говорил, и он вдруг спотыкается на том месте, где я говорил, так это просто, я не знаю, как себя прославить. Поэтому, если мы хотим жить и видеть добрые дни, Писание нам советует удерживать язык свой от зла, злых речей и от лукавых речей. Это, знаете, такая вот не прямо линейно, не прямо говорить. Я люблю тебя. Мы понимаем, каждый знает, понимает, о чем говорить. Вы знаете, есть чуточная история касательно вот этого, что мы сейчас рассуждаем. Случай в, братском, ну, в братской комнате. Это в Киевской церкви был случай. Говорит рассказывают, что, ну, как правило, люди, которые давно в служении, особенно дети верующих родителей, ну, в общем, я себя считаю детем верующих родителей, потому что я с детства в церкви и тому подобное, и такие, как я, мы не даем вес своим словам иногда. Иногда просто можем телепать, что-то рассказывать, употреблять какие-то простые слова. А люди, которые вкусили жизнь печальную, и которые пришли в церковь, они вот умалкивают, эти... Ну вот, понимаете, имеют, знают вес слова. И вот один из случаев, тот, что брат такой вот активный, он в, в поколении служителей, он на пасты что-то там, ну, как, как правило, просто что у нас неправильно все делают. Мы еще знаем, как правильно. И вот один из служителей там на пастырь, там рассказывает, как правильно вести служение. И тут кричит, что-то разговаривать, а перед служением было. А рядом сидел брат, который э, недавно крещение принял. И он сидевший, бывший, э, значит, э, ну, человек, который сидел. И он не выдержал, сказал, брат, фильтруй базар. Ну, с таким вот э, э, нескольким резким упреком. Но суть такова, что почему? Почему я должен, э, так сказать, фильтровать? Потому что я буду давать отчет за свои слова. И то, что я позволил на, там, на пастыря или на служителя или, или выражать свое недовольство своим языком, которым я потом на служение приду и буду петь, славить Бога. То есть, и вот это вот объясняет, что человек способен совмещать. Поэтому нам нужно особо привлекать внимание к себе. Вот как я анализирую, что могу ли я Поч позволять себе или не позволять этих вещей. Мы можем запрещать другим что-то, а себе позволять. На том же самом месте, где споткнулся человек, мы его судим, А когда я упаду, я буду Бога просить милости к себе. А к нему я справедливости буду просить. Вот почему правильно нам рассматривать Писание и к себе применять. И вот, как я сказал, мы проведем некий тест. Это будет быстро, но остро. И вот э, тест, он будет состоять из четырех... Э, из четырех наблюдений и, конечно, их больше, но просто из-за времени. Из четырех наблюдений, и мы, и мы посмотрим, на каком э, уровне я, использую ли я эти слова или, или вот эти э, особенности моего языка. И вот первое, на что обращу внимание, это робот и сетование. Сетование в смысле недовольства. Вы знаете, что весь израильский народ. Царственное священство, которое вышел из Египта с такими прекрасными чудесами, с, с пол так сказать, цивилизованного тогдашнего мира, поняли, что в Израиле есть Бог. Господь им обеспечил жизнь в пустыне, где жизни, по сути, нет. Больше двух миллионов людей умерло там, в пустыне, из-за того, что они роптали, сетовали, проявляли недовольство. Весь народ, который вышел оттуда, из-за робота все ли там. Только два человека вошли в Святую Землю. И вот филиппийцам мы э, прочитаем второй, во второй главе 14 стих. Все делайте без робота и сомнений. Все делайте без робота и сомнений. Начиная от служения и заканчивая бытовыми э, делами. Пусть нас Господь благословит и проанализировать, как обстоят дела у меня с моими устами касательно робота, из-за которого весь народ умер и недовольство. Э, Иакова в пятой главе мы подтвердим то, что мы только что только что прочитали. В 5 главе Иаков говорит, 9 стихом, не сетуйте, братья, друг на друга, чтобы не быть осужденными. Вот судья стоит у двери. И он дальше а, а, раскрывает этот момент. Оказывается, если сетует или проявлять недовольство, или а, высказывать, а, что кто-то неправильно что-то делает, по сути мы судим этого человека и стоим на или садимся на стул судьи. А судья у нас один, поэтому надо будет быть осторожным. Есть еще один аспект, и нам не только нужно смотреть, чтобы я не, роп, не роптал, но и не лжесвидетельствовал. Вы знаете, что в книге «Исход» в 20 главе, 16 стихом мы читаем. «Не произноси ложного свидетельства на ближнего твоего». Вспомните, когда Христа взяли, и вот там на Синедрионе, на суде, появились люди, которых оплатили, да, или дали деньги, и которые за день клеветали на Христа. Это были люди верующие. Их наняли, чтобы на Христа клеветать. Ну, насчет верующих, это мое предположение, потому что иудеи, они все исповедовали иудаизм. Итак, не произнести свидетельство на ближнего твоего. Притчи в 19 главе, 9 стихом, мы подтвердим то, что сказали. Лжесвидетель не останется без наказания. И кто говорит ложь, погибнет. И кто говорит ложь, погибнет. Сюда же и лжи его уста. Мы иногда думаем, ну, есть такой момент, ну маленький обман, ну, ну, что, ну, разве за маленький обман гиену огненную бросают, а где-то справедливость. Мы должны не забывать о святости нашего Бога. Вот эта святость, она просто не позволит нам с маленьким ложным язычком войти в Царство Божие. Не позволит. Поэтому пусть нас Господь благословит, чтобы мы через Иисуса Христа анализировали себя. И третий э, аспект или третий тест это наушничество. Вы знаете, очень и была такая история э, шуточная. Э, три э, служителя ехали в одной лодке, плыли вернее, да? Э, один был священный православный, один был священник э, католический и один был пастырь Баптистской Церкви. Ну, мы как правильно всегда негативно нас на свою сторону берем. Так вот, э, и они плывут, и священник православной церкви говорит: я хочу перед вами исповедоваться, вот у меня есть грех, вы знаете, я вот э, у меня проблема с деньгами, я краду с казны церковные». А, Все так, ну что ж, давай помолимся, помолились там. Э, католический тоже служитель не выдержал, говорит, вы знаете, у меня есть проблема, у меня проблема с выпивкой, это вино, это моя слабость, и я вот Пью очень сильно, много. Ну, что ж, помолились там. И смотрят на пастора-баптистка. На, на а он на, на веслах, и такой, рулит там по может доплыть до берега. Ну, а у тебя что? Сейчас, сейчас я доплыву. Уже терпения не хватает, сейчас доплыву. доплывает, выскакивает с этого. А у меня, молитесь за меня, братья, у меня проблема. Я э, клеп, ну, наш, разношу клевету, у меня просто не могу, уже терпения нет пойти рассказать своим, что вы тут, тут, тут какие, какие у вас слабости. То есть, это, по сути, есть и такое у нас, что прямо не терпится сказать. Не терпится сказать, что где-то я услышал такую новость, особенно про брата, особенно если мне не нравится, или про сестру. И вот мне не терпится сказать. И вот посмотрите, что говорит в 16 главе о сплетнях Соломон, 28 стихов. «Человек коварный сеет раздор, и наушник разлучает друзей. Наушник это библейская интерпретация слова спления. И в 26 главе тоже мы находим некие объяснения, 26 глава Притчи, 20 стих, 26, 20. Опять ошибочка, шубочками по этой теме, я извиняюсь. Но суть остается той же, что оно не приносит пользы для церкви. Именно клевета. Вы знаете, что одна сестра распространила какую-то клевету про пастыря, рассказывают. И потом ну, Дух Святой коснулся, и она покаялась, пришла, и пастор говорит, вы извините, вот я там про вас говорил, о гадости всякие, что я могу сделать для вас, чтобы вы меня простили? Говорит, вот вам возьмите подушку, выйдите на площадь и высыпьте все перья там из подушки, а потом их соберите. И вот это примерно так происходит с сплетнями. Пошла сплетня, и уже ее не уловишь. Где она? И не объяснишь. И уже пятно на э, братья и тому подобное. Поэтому нам нужно анализировать не сплетничая ли я. Не, не, не вношу ли ссор я в общину нашу. Знаете, о таких людях Писание говорит, что они э, питаются грехами народа моего, вот эти вот сплетники. Они ждут, когда э, где-то какая-то информация выпадет. Знаете, некие такие падальщики, я бы их так назвал, извините за такую прямоту, но которые, они вносят в церковь вот эти вот разговоры пустые, ну, ненужные размышления о тех или иных людях э -э, печалит, и оно ослабляет наши руки. Поэтому Пусть Господь нас благословит, чтобы мы не клеветали, не были вот этими падальщиками, которые питаются падалью. Пусть нас Господь благословит. И четвертое, последнее, последний тест, и, э, раздел нашего теста это злоречие. Э -э, коротко мы только скажем. Э -э, колосяна мы читаем в главе, вот, восьмым 3 главе, 8 стихом. Колоссянам 3.8. А теперь вы отложите все. Гнев, яность, злобу, злоречие, сквернословие, уст ваших. У нас не хватает, конечно, времени все рассмотреть. Но думаю, каждый из нас понимает, о чем речь И пускай Господь поможет нам в нужное время закрывать свои уста на вот эти все гадости, которые могут приносить раздор в церкви. И открывать уста для того, чтобы похвалить, если нужно брата, где-то заметить э -э сестру, э -э но ну, опять же с мудростью, чтобы не возбудить в ней или в нем гордость, чтобы мы были в даже в этих э -э очень сложных вещах, потому что мы за каждое свое слово дадим отчет. От слов своего осудится и от слов своих оправдается. Итак, мы с вами э, коротко прикоснулись к теме языка и э, мы протестировали каждый сам себя. Мы сказали, что не должно у нас быть робота и сетов, потому что этот грех привел к смерти целого народа. Мы сказали, что лжесвидетельство нам не, не прилежно, потому что это одна из заповедей Божьих, чтобы мы не лгали ни себе, ни другим, ни святому Богу. Следующее, чтобы мы не клеветали, не были разносчиками, не питались плохой информацией о наших братьях и сестер, а более, если дошла до нас информация, молились за них. И следующее, и последнее, это злоречие. Чтобы у нас не исходило.